Здравствуйте, уважаемые пациенты! Сегодня на базе нашей клиники мы проводили хирургическое лечение по поводу храпа. Операция называлась передняя увулопалатопластика. Ее смысл заключается в том, что мы натягиваем мягкое небо, условно как бы его армируя, придавая ему жесткость, чтобы во время ночного сна оно не пролоббировало и не создавало вот эти колебательные движения, которые будут проявляться в виде звука как храп. Для того, чтобы выйти на эту операцию, требуется обследование, чтобы мы точечно понимали, куда мы можем хирургически воздействовать, на какой уровень дыхательных путей. Поэтому данная пациентка первоначально на базе нашей клиники выполнила сомнографию, потом на базе нашей клиники была проведена слип-эндоскопия, и сейчас третий этап, мы вышли уже на хирургическое лечение, то, что я сказала, увулопалатопластика. Существует несколько вариантов хирургических вмешательств по поводу лечения храпа, и для каждого конкретного пациента может использоваться своя собственная методика. Для того, чтобы определить, какую технику мы будем применять с наилучшей степенью эффективности в последующем, как раз и требуется вот это вот многоэтапное исследование в виде сомнографии и слип-эндоскопии. Благодаря этому мы можем гарантировать хорошие результаты после нашей хирургии.